306.25, so whiskey Alpha Bravo, report approaching November. Whiskey Alpha Bravo, Whiskey Alpha Bravo, блин, у меня заедает тоже. А где там? А, давай повесим. Она хорошо нарисована. Авторегистратора нет на машинке? На машине нет, я так купил. Камеру еще надо купить, камеру хотел небольшую, маленькую. А зачем камеру? Ну там регистратор, еще на шнурке нужно камеру, в любое место ставить. Ну, понял, чтобы она... А ты назад ее положишь, назад ее направь, одну вперед, одну назад. Если будет, вот, если будет автоподстава, у меня сразу будет стопудовая... Так, Whiskey
вообще сказал,